안녕하십니까. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈호 선교사입니다. Здравствуйте, рад встрече. Я миссионер, открывающий открытые вещания Северной Кореи. 북한 백성을 살리는 길은 중국처럼 개방하는 것입니다. 동북아 평화도 북한을 개방하는 일입니다. Чтобы спасти севернокорейский народ, нужно открыться, как Китай. Мир в Северо-Восточной Азии также предполагает открытие Северной Кореи. 이번 주제는 서영석 목사님의 복음을 통하여 생명으로라는 책 내용을 발췌하여 유튜브로 방송을 합니다. Эта тема транслируется на YouTube на основе отрывков из книги пастора Со Хён Сопа. 네 번째 시간으로 필요를 구하는 자에게 생명을 주시다 말씀을 증거합니다. Это четвертый раз, когда мы свидетельствуем слова «Он дает жизнь просящим о ней». 종교의 기능은 세속성을 초월하며 동시에 거룩성을 목적으로 하고 있습니다. Функция религии превосходит мирское и в то же время направлена на святость. 대부분 종교의 창시자들이 세속성의 상징인 개인의 소유와 가정의 행복을 반대하였습니다. Большинство основателей религии выступали против личной собственности и семейного счастья, символов мирского. 불교는 무소유와 출가를 그 표상으로 합니다. 하지만 종교에 있어 세속성의 역할은 중요한 위치를 차지합니다. Буддизм символизирует необладание и отречение, однако нельзя игнорировать роль светкости, то есть нерелигиозности в религии. 경제학자 프리드 하이에크는 지난 2000년 동안 세속성의 요구에 부응하지 못한 종교는 없어지고 말았다라는 것입니다. Экономист Фридрих Хайек заявлял, что за последние 2000 лет не было ни одной религии, которая не отвечала бы требованиям светкости. 종교의 본질은 인간의 세상적 필요를 반대하지만 동시에 그 필요도 지지하는 기능이 있다라는 것입니다. Природа религии противостоит мирским потребностям человека, но в то же время требует служения этим потребностям. 기독교의 신앙의 내용은 수레바퀴의 두 바퀴처럼 필요와 가치를 구성됩니다. Содержание христианской веры состоит из необходимости и ценности, как два колеса телеги. 하나님이 인간의 필요를 채우는 사역은 그 자체가 목적이 아니고 궁극적인 가치 사역을 위한 예비적인 역할을 담당합니다. Божья работа по удовлетворению человеческих потребностей не является самоцелью, но играет предварительную роль для конечной ценной работы. 기독교가 요구하는 가치 사역은 하늘에 속한 참된 것이며 곧 하나님의 아들을 믿는 자에게 영생을 얻게 하여 하나님을 알도록 하는 것입니다. Ценностное служение, которого требует христианство, является истинным и небесным, то есть оно позволяет тем, кто верит в Сына Божьего, обрести вечную жизнь и познать Бога. 예수께서는 세상의 필요를 구하기 위해 나온 사람들에게 궁극적인 가치인 생명을 주십니다. Иисус предлагает высшую ценность жизни тем, кто приходит на помощь нуждам мира. 창조주 예수님께서 보여주신 모든 기적은 사람들에게 하나님의 아들을 이심을 증명하는 표적입니다. Все чудеса, явленные Создателем Иисусом, являются знамениями, доказывающими людям, что Он Сын Божий. 예수님께서 항상 큰 무리가 따르니 이는 병자들에게 행하시는 표적을 보았음이더라. 요한복음 6장 1절에서부터 2절. Большие толпы всегда следовали за Иисусом, потому что видели знамения, которые Он совершал над больными. Иоанна 6 глава 1-2 стих. 예수께서 떡 5개와 물고기 2마리로 5,000명을 먹이신 기적을 베푸십니다. 자신을 찾아온 무리가 원하는 필요를 채워주신 것입니다. Иисус совершает чудо, накормив 5000 человек 5 хлебами и 2 рыбами. Он удовлетворял нужды пришедших к Нему людей.
무리가 예수를 임금으로 삼으려고 했지만 예수께서 그들의 요청을 뿌리치시고 산으로 가십니다. Толпа пыталась сделать Иисуса царем, но Иисус отверг их просьбу и пошел на гору. 디베레아에서 가버나움으로 와서 예수를 만난 무리가 라비어 언제 여기 오셨나이까? 요한복음 6장 25절 하며 반색합니다. Толпа, пришедшая из Тивериады в Капернаум и встретившая Иисуса, обрадовалась и спросила: «Рави, когда ты пришел сюда?» Иоанна 6 глава, 25 стих. 그런데 예수께서 그들에게 말씀하십니다. 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 너희가 나를 찾은 것은 표적을 본 까닭이 아니요 떡 먹고 배부른 까닭이로다. 요한복음 6장 26절. Но Иисус говорит им: «Истинно, истинно говорю вам, вы ищете меня не потому, что видели знамения, но потому, что ели хлебы и насытились». Иоанна 6 глава, 26 стих. 지금도 생활이 어려운 사람이 자신의 여러 가지 문제를 가지고 예수님의 이름으로 기도합니다. Даже сейчас я молюсь во имя Иисуса за людей, испытывающих трудности в жизни или за свои собственные проблемы. 많은 병자가 고침을 받았고 믿음의 힘으로 가난을 이겨내기도 했습니다. Многие больные люди были исцелены, и люди преодолели бедность силой веры. 그러나 이것은 예수님께서 살아계시어서 우리의 음성을 듣는 것을 증명하는 표적입니다. Однако это знак, доказывающий, что Иисус жив и слышит наши голоса. 그런데 우리의 필요를 채워주시는 세상의 것만 바라보고 예수님을 바라보지 못하는 것을 향해 오늘도 동일하게 말씀하십니다. Однако то же самое сегодня говорят тем, кто только надеется на мир, отвечающий нашим потребностям, и не может рассчитывать на Иисуса. 너희가 나를 찾는 이유가 배부른 까닭이라는 것입니다. 왜 표적을 보지 못하는 것인가 하시며 질책하십니다. Иисус сказал: «Причина, по которой вы ищете меня, заключается в том, что вы поели и насытились. Почему ты не видишь в этом знак?» Он делает выговор. 표적으로 먹고 배부른 것을 보여주신 것은 예수님이 구원자이시고 주님이시라는 것을 믿으라는 것입니다. Еда и насыщение как знак показывают нам, что мы должны верить, что Иисус наш Спаситель и Господь. 오병이어의 기적을 보여주신 것은 예수님이 생명의 떡인 것을 가르치는 표적입니다. Чудо накормления 5000 человек 5 хлебами и 2 рыбами – это знак, который учит, что Иисус – хлеб жизни. 현재 교인들도 마찬가지로 열심히 있는 종교 행위로 세상에서 축복받고 형통한 것으로 나타난다고 믿고 있습니다. Нынешние члены церкви также верят, что они могут хорошо зарабатывать в этом мире посредством ревностной религиозной деятельности. 필요를 채우는 욕망만을 추구하는 신학을 자리매김하자 성도가 가난하거나 병들거나 고난당한 것을 부끄럽게 여기게 되었습니다. Когда мы создали богословие, преследующее только желание удовлетворения потребностей, мы начали стыдиться того, что верующие бедны, больны или страдают. 교회는 필요사역에 더욱 치중하였고 그 필요를 채우려는 부르짖음의 기도의 목적이 되기도 하였습니다. Церковь больше сосредоточилась на необходимом служении, и призывы удовлетворить эти нужды стали целью молитвы. 심리학자 에브라함 메슬로는 인간의 욕구가 5단계로 충을 이룬다고 보았습니다. Американский психолог Абрахам Маслоу считал, что человеческие желания, потребности делятся на 5 уровней. 하위 단계의 욕구가 채워지면 그 다음 단계의 욕구를 채우기 위하여 애쓰는 시기입니다. Как только потребности более низкого уровня удовлетворены, предпринимается усилие для удовлетворения потребностей следующего уровня. 가장 기본적인 최하위의 욕구가 생존의 욕구입니다. 그리고 그 욕구가 해결되면 안정을 구하고 그 다음에는 친밀감을 구합니다. Самая базовая потребность самого низкого уровня – это потребность в выживании. И как только эта потребность удовлетворена, они стремятся к стабильности, а затем к близости. 친밀감의 욕구가 해결되면 자아 존중의 욕구가 싹트고 가장 최상위 단계에는 자아 실현 욕구가 자리합니다. Когда потребность близости решена, прорастает потребность самоуважения, и на самом высоком уровне возникает потребность самореализации.
생존의 요구, 안정의 요구, 친밀감의 요구, 자아 존중의 요구, 자아 실현의 요구, 이렇게 5단계입니다. Выделяют 5 стадий. Потребность в выживании, потребность в стабильности, потребность в близости, потребность в самоуважении и потребность в самореализации. 한국교회는 시대마다 필요한 욕구를 채워주는 필요사역을 중심으로 성장해 왔습니다. Корейская церковь сосредоточилась на необходимом служении, отвечающим потребностям каждой эпохи. 1970년대 이전까지는 한국교회는 주로 생존 문제를 해결하기 위한 기복신앙이 주류를 이뤘습니다. До 1970-х годов основным направлением корейских церквей была вера помощи, которая в основном решала проблему выживания. 누구든지 예수 믿으면 복을 받습니다라는 구호는 영원한 생명을 얻는 하늘의 복을 뜻하는 것보다 실상은 땅의 복을 얘기하는 것이었습니다. Лозунг «Всякий, кто поверит в Иисуса, будет благословен» на самом деле говорит о земных благах, а не о небесных благословениях, обретении вечной жизни. 생존의 문제가 어느 정도 해결되자 이제는 안정을 위해 부르짖고 응답받는 신앙이 주류를 이뤘습니다. Теперь, когда проблема выживания в некоторой степени решена, вера, которая взывает к стабильности и получает отклик, стала мейнстримом, то есть направлением. 기도원을 통하여 많은 사람이 밤낮 부르짖어 기도의 응답을 받아 안정을 얻었습니다. Через молитвенный центр многие люди день и ночь взывали к молитве, получали ответы и обретали стабильность. 그 다음에 요구인 마음의 문제를 해결받음으로 관계 안에서 친밀의 요구를 채우려고 해야 했습니다. Далее я попытался удовлетворить стремление к близости внутри отношения, решив проблему сердца, которая и есть желание. 1990년대 중반부터 한국교회 안팎에서는 상담 및 치유 사역이 봇불 터지듯 일어나고 있습니다. С середины 1990-х годов, как внутри церкви, так и за ее пределами, стали появляться служения, консультирования и исцеления. 상담이나 치유 사역이 마음의 문제를 해결하는 데는 어느 정도 도움이 되지만 복음으로 생명을 얻게 하는 가치 사역은 아니란 점을 알아야 합니다. Мы должны понимать, что служение душепопечительства и исцеления в некоторой степени помогает в решении сердечных проблем, но это не ценное служение, которое может нам дать жизнь через Евангелие. 마음의 고통을 당하는 성도들의 문제를 당장 해결해 줘야 한다라는 이유로 가치 사역은 외면하고 상담과 치유에 몰입하는 목회자가 많습니다. Есть много пасторов, которые игнорируют ценностное служение и сосредотачиваются на консультировании и исцелении, потому что им необходимо немедленно решить проблемы страдающих членов церкви. 성경은 예수 그리스도가 진정한 치유자라고 밝힙니다. Библия открывает, что Иисус Христос истинный целитель. 땅에서 난 자는 어느 누구도 안전한 마음을 치유하지 못하나 하늘에서 오신 그리스도는 인간의 근본을 치유합니다. Никто из рожденных на земле не может полностью исцелить сердце, но Христос, пришедший с небес, исцеляет основы человечества. 인간의 내적 문제나 마음의 상처는 인간의 시간 안에서 발생한 것들입니다. Внутренние проблемы и эмоциональные раны человека – это вещи, которые произошли в человеческое время. 하나님의 시간인 영혼은 인간의 시간을 수용하고 초월하는 힘이 있습니다. Вечность, время Бога, обладает силой вместить и превзойти человеческое время. 그러므로 진정한 치유자는 영혼의 하나님께로 우리를 인도해 주시는 예수 그리스도입니다. Поэтому истинный целитель – это Иисус Христос, который ведет нас к вечному Богу. 인간의 방법으로 해결하려고 하면 일시적인 효과는 볼 수 있을지 몰라도 근본적인 치유가 되지 않습니다. Если попытаться решить ее человеческими методами, это может быть временно эффективно, но коренным образом проблему не излечит. 하나님의 아들 예수 그리스도는 우리를 영원한 하나님의 품으로 인도하여 인간 속에서 일어난 모든 문제를
초월하고 수용하게 하십니다. Иисус Христос, Сын Божий, ведет нас в объятия вечного Отца и позволяет нам преодолеть и принять все проблемы, возникшие внутри человечества. 날마다 영혼의 하나님을 만나는 영생의 삶을 사는 자는 마음에 문제나 상처가 있더라도 지배당하지 않으며 오히려 그것을 무력하게 만듭니다. Те, кто живут жизнью вечной жизни, каждый день встречаясь с вечным Богом, не находятся во власти проблем их сердечных ран, а скорее делает их беспомощными. 한국 교회 안에서 자아 존중의 요구는 주로 직분과 관련이 있습니다. В Корейской церкви потребность самоуважения в основном связана со служебным положением. 신자들이 교회 생활을 하다가 시간이 지나면 집사가 되고 그 다음에는 권사가 되고 그 다음에는 장로가 되는 식으로 자아 존중의 요구를 채웁니다. Верующие удовлетворяют свою потребность самоуважения, участвуя в церковной жизни и со временем становясь диаконами, а затем и старейшинами. 교인들은 시간과 경력이 되어 신분 상승을 하지 못하고 교회에서 인정받지 못하면 교회를 떠납니다. Если члены церкви не могут повысить свой статус с течением времени и опыта и не признаются церкви, они покидают церковь. 예수 안에서 생명을 누리는 자는 거룩한 성도입니다. 하나님 자녀로서 더 이상 아름다운 직분이 없습니다. Те, кто наслаждается жизнью в Иисусе, являются святыми. Нет более прекрасного положения Дитя Божьего. 그리고 마지막 단계인 자기가 원하는 것을 이루어 자아를 실현하려고 하는 자아 실현의 욕구가 있습니다. И на последней стадии появляется стремление к самореализации, то есть достичь желаемого и реализовать себя. 하나님과 분리된 인간에게는 하나님 같이 되고자 하는 본래적인 욕망이 있습니다. 이는 교만의 근본입니다. Людям, отделенным от Бога, присуще желание быть подобным Богу. Бытие, 3 глава, 5 стих. Это корень гордости. 하나님의 일을 열심히 하는 이유가 자기 영광을 위한 자아 실현의 욕구를 채우기 위하여 일하는 직분자들이 많이 있습니다. Есть те, кто находятся в должности и усердно трудятся над Божьей работой, чтобы удовлетворить свое желание самореализации и самоуправления. 생명이 없이 자기 주장의 의지로 행하는 선한 사역은 스스로 하나님의 자리에 올라서 결국은 사망에 이르는 것입니다. 로마서 7장 10절. Доброе дело, совершаемое самоутверждающейся волей, без жизни, означает восхождение и положение Бога и в конечном итоге ведущее к смерти. Римлянам 7 глава 10 стих. 예수님의 필요사역은 가치 사역으로 생명을 얻는 것이 목적이 됩니다. Цель необходимого служения Иисуса – обрести жизнь через ценностное служение. 예수님의 필요사역인 표적을 통하여 우리로 하여금 예수가 하나님의 아들인 것을 믿게 하였습니다. Благодаря необходимому служению знамения Иисуса мы пришли к убеждению, что Иисус – Сын Божий. 예수님을 믿는 사람은 필요사역만 반복하여 요구하지 말고 생명을 얻는 가치사역으로 나가야 됩니다. Те, кто верит в Иисуса, не должны постоянно просить только необходимого служения, но должны заниматься ценным служением, приносящим жизнь. 요한복음 20장 30절에서 31절 말씀입니다. 예수께서 제자들 앞에서 이 책에 기록되지 아니한 다른 표적도 많이 행하셨으나 오직 이것을 기록함은 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 합니다. 또 너희로 믿고 그 이름으로 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Иоанна 20 глава 30-31 стих. Иисус совершил много других знамений в присутствии своих учеников, о которых не написано в этой книге, но они написаны для того, чтобы вы поверили, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и чтобы, веруя, вы могли иметь жизнь в Нем имя. 이 필요사역의 기적을 보여주신 것은 표적을 보여주어 예수께서 하나님의 아들 그리스도이신 것을 믿게 하려 하는 것입니다. Причина, по которой чудеса были показаны в необходимых служениях, заключалась в том, чтобы показать нам знамения, чтобы люди могли поверить, что Иисус есть Христос, Сын Божий. 같이 사역을 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려는 것입니다. Ценное служение – это верить и получать жизнь через Его имя. 영생은 유일하신 참 하나님과 그 보내신 예수를 아는 것입니다. 요한복음 17장 3절.
вечная жизнь – это познать единого истинного Бога и посланного им Иисуса Христа. Иоанна 17 глава 3 стих. 이 영생은 우리가 매일 말씀을 통하여 하나님과 교제함으로 실제가 됩니다. Эта вечная жизнь становится реальностью через наше ежедневное общение с Богом через Слово. 다음 기회는 태초의 말씀이 하나님과 함께 계시다라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Далее, Он дает жизнь тем, кто просит об этом. Я расскажу вам под этим заголовком. 지금까지 시청하여 주셔서 감사합니다. Спасибо за просмотр. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.